Всем привет! Привет, друзья! Привет! Сегодня у нас домашний рецепт от кашля, который нам дала наша бабуля, так как ей помогло и племяннице помогло. Прямо в этот же день кашлять легче стало, практически перестали кашлять. Сейчас мы будем делать тоже. Нам понадобится блендер. Выговоришь, нет? Блендер, правильно. Да, блендер, мед и вареная морковь. Вареную морковь забрасываем. Давай, вот сюда бросай другую. Так. И сейчас мы начнем. Давай, бери блендер. Включил? Ага. Так, сейчас подожди. Блендером здесь не держи, нельзя. Так, подожди. На кнопку нажимай. Да, и дави. Сильнее дави. Нам еще для меда ложка нужна. вот думаю. Как не хочет доставаться. Аккуратненько, аккуратненько. Не хочет. Силы нету. Давай я теперь. Сейчас ты будешь с медом. С медом буду теперь. Уже какая-то каша получилась. Ну да, пюре должно получиться. Ничего себе. Чистить вот это вот самое сложное. Сложно. Это, кстати, от кашля. Держи вот так, чтобы не пачкать. Сейчас. Что такое? Самое противное занятие. Подожди, сейчас мы пустим мед. Я, короче, придумал. Так, одна морковка. На одну морковку пустим одну ложку. Немного. Полторы. Так, сейчас погоди, это я уберу. Мед. Ничего. Подожди. Да. Чего ты так? Да, я попробовал. Да, вареную морковку никто не любит. Давай.
Вообще каша какая. Красная каша. Красная каша какая-то. Морковная, оранжевая. Да, кстати, с медом. Это точно будет, не знаю, что, горькое или... Да нет, оно же с медом, мед приторный. Ну, с медом мне легче стало поднимать прям. Так, держи пока. Давай еще немножечко. Все, Да, все. Да. все. Да. Я прям не могу. Вот это. Вот это мне надо съесть. Ну не все. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Чайную ложку детям, а взрослым столовая ложка. На. Чайную ложку. По чуть-чуть. Не сразу все в рот, а по чуть-чуть. Ну, вкусно. Ну, с медом, да. Так-то вареную морковку не кушают особо. Вареная морковь с медом. А нет, это даже вкусно. Нормально. Приторно очень. Кто сладкое не любит, Не, то... мне оно не очень приторная. Она такая хорошая. С розетки выключу. Вкусно. Ну, хорошо. Мгм. Все съел, да? Мгм. Будем ждать эффекта. Давай, короче, да? Хорошая. Ну все, друзья, вот это лекарство. Морковь вареная в блендере. Перемешали с медом. Вкусно. И давать Максим, по чайной ложке.